Closed doors, I'm a fool for your love. И всем здравствуйте, мои дорогие друзья, с вами я, Карасик, и да, ребята, значит, выходит сейчас новый ролик, вышел уже, будем проходить игру Метель, можно так просто сказать, если, значит, будем проходить ее, да, наконец-то ролик не по Роблоксу, в принципе, пройду эту игру, наверное, может еще какую-нибудь игру найду прикольно. Ну, короче, давайте начнем. Значит, тут у нас 3 игрока. Адель еще пока в разработке. Значит, у нас Алан, Эмили и Юджин. Давайте начнем с Алана. Сейчас я звук прибавлю. Так, давайте, let's go. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Ага, то есть мы узнали предысторию, которая... Ну ладно, давайте, нажмите. Опа! Вот мы с ними и очутились здесь. Я когда-то проходил эту игру год назад или 2, но уже не помню, как точно проходить. Знаю только то, что вот так можно сделать. Вот так. Нужно выбираться отсюда. Согласен. Так, это видео, наверное, будет очень долго, потому что я реально не помню, как-то. Вот тут еще что-то помню, да. Так. Что же тут? Я помню, здесь где-то молоток должен быть на полу. Но я не помню где. Ребята, самое очевидное то, что просто... Боже, использовал подсказку и нашел молоток. Так, ну сейчас, как я понимаю, надо разбить это. Потом ключом что-то надо будет открыть. Подожди, а ключ для чего? Ладно, окей. Нет, нет. Все, уходим. У нас ничего нет. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Согласен. Так, этим ключом, по-моему, вот это надо открыть. Да. Так, ну я вроде бы все закрыл, как бы ничего нет такого. Закрой. Хз. Ребята, я тут на фоне жру, поэтому сорян. О май гад. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Как ты это понял? Видимо, показалось. Уходи отсюда. Все, так. Окей. Сейчас садимся и открываем. Так, мы получаем изоленту, которую можно... Ага. Так. Напильником мы можем, значит, взять это. Скобу. Ну, отвели ее нахрен. Блин. Начни этим надо пилить. Так. О, сейчас есть электричество. Так, подожди. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали.
А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то отвлекало. Но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север-запад, восток-юг. Север-запад-восток-юг — это значит вот эти цифры. То есть 4. Что тут у нас? Тут у нас 6, тут у нас 7, а там у нас 8. 4, 6, 7, 8 у нас есть. Угу. Подожди, еще раз. Какой пароль? Север, запад, восток, юг. Так, значит. Север. Север, запад, восток, юг. 8, 6. 8, 6, 4, 7. Давайте попробуем. Так. 8, 6, 4, 7. Надеюсь, это правильно. О, да, получилось. Так, значит, дверь открываем. Так. Открыть. Все. Так. Значит, что я понял? Ребята, если вы будете проходить эту игру, то север, запад, восток, юг. Да, вроде бы. Да, север, запад, восток, юг. Это значит, вот тут север, вот там юг, вот тут запад, вот тут восток. И какие у вас цифры там будут? Типа, ищите. Так, ну я открыл. Здесь я... Блин, если я на эту плитку нажму, что-то упадет, и, короче, потом придется... Так. Оба она. Часть кирки А. А мне надо положить сюда. Так. Кирка нам нужна для того, чтобы разъебашить там что-то. Так, значит, тут я могу? Нет. Тут я не могу. Блин. Подожди, тут еще что-то было. Да, вон что-то есть. Лом. Так, подожди, лом. Лом для чего нужен? Для болта. Винт. Блин, есть. Опачки. А вот это, кстати, Юджин. Тут у нас, да, это глава Юджина. Шапка какая-то стрёмная. Так, ладно. Блять, ну только не говорите, то что мне... Ну, ладно. Твою же мать! Что это за шум? Блин. А что подбирать-то? А что подбирать? Ладно. Ладно, пофигу. Тихо, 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 тихо. Блин, я кирку не убрал. Сука, ну все. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Блять! Думаешь, я не замечу открытый ящик? Думал, не заметишь. Блять. Так. Надежно заперто. Чил. Окей. Я, короче, подобрал тут все. Уже. Дверь открыть. Так, окей. Мы разбили вот это, но мы ничего не получили. Какого хрена, спрашивается? А, вот, что-то лежит. Рукоятка. Это вот отсюда упало, что ли? Ладно, окей, рукоятка.
А, рукоятка это, наверное, часть кирки, нет? Нет. Опачки. Гаечный ключ. Юзаем сюда. Громко, чел. Так, подожди, а может чем-то можно отвинтить? Просто зачем? А, лом, блин. Я немного туповат. Так, ящик закрыт. Так, скоба. Так, сюда забираем. Все. Мы забрали с вами, значит. Здесь у нас больше ничего нету. Значит, как нам отвинтить вот это вот, я не знаю. На винты, значит, нам нужна отвертка. Блин, ну если я разобью, будет очень шумно. Понимаете? Так, подожди, яркость. Яркость вообще что-то уменьшается все время, ни хрена не вижу. Так. Я не помню, как мне убрать кислоту. Блин. Черт. А! Цепо. И фиг ли ты ее не можешь порезать? Придется искать еще один предмет. Какой-то. Так. Я не знаю, где мне найти еще какой-нибудь предмет. Что-то есть. Не, здесь ничего. Давай тщательнее поползаем. Может быть, тут отверточка будет. Нет, тут только осколки. Блин, я не понимаю, где находится отвертка. Или что-то типа этого. Может, она вообще там. Ну, как бы, блин, если разобью, мне придется все это закрывать. Потом, когда он уйдет, только тогда. Ладно, окей. Что это за шум? Пожалуйста. Закрываем, выключаем. Все, я все сделаю. Я ничего не трогал. Все, я нулевой. Не знаю, зачем напильник нужен. Так, погоди. Опачки. Опачки, чувачелла. Че это ты тут принес? Вон чем можно будет прорезать. А? Так, Так, погоди. погоди-ка. Что-то здесь не так. Как ты это понял? Видимо, показалось. Ну все. Уходи. Так, я вижу, значит, у нас тут есть отверточка. А, и все, что ли? Больше ничего. Ладно. Так. Дверь открываем. Идем вот сюда. Болторез. Это. Открываем. И находим мы с вами рычаг. Так. Я не помню точный план, что надо делать. Надо, по-моему, какой-то херней. Надо, короче, добыть какую-то палку. Давай просто вот сейчас слазим туда. Посмотрим, может, что-то есть. Так, ну тут у нас кроме трупа ничего нету. Сначала нужно поднять лифт. Да я понимаю, то, что надо сначала поднять лифт. Подожди, а зачем мне пилка по металлу? Я не понимаю. Металл. Металла тут нету толком. Подожди, может что-то поднять можно? Вот эту дощечку. Нет. Так. Я не до конца понимаю, что надо делать. Бля.
Что делать? И что это? Все. Значит, сейчас мы вызываем лифт, бежим туда, юзаем рычаг, ну, ставим рычаг. А зачем мне вот эта пилка по металлу, я не понимаю. Просто, ну, типа, я же ее не юзал даже. Юзер. Не, в принципе, что осталось-то тут только? Ладно, может быть, пилка по металлу должна остаться, не знаю. Так, ну что ж, лифт включить. Чё? Нет питания. Подожди, а почему нет питания? Я не понял. Так. Труп. Может, у тебя что-то есть? У тебя нет ничего. Рычаг можно поставить. Нельзя поставить. Бля, я подожди. Я опять не вдупляю. Надо юзануть, значит, это. Она проводом, да. Юзаем. Лифт. Черт. Все, теперь надо просто убегать. Ну-ка. Быстрей, быстрей, быстрей. Лифт, пожалуйста. Я там запер дверь. Давай, давай, быстрее. Я там запер дверь, так что он пока пробраться не сможет. Ну давай, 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 он дверь выбивает уже быстрее. Все. Фу. Выкуси. Я сбежал, понял? Ага. Где ты, черт возьми? Я тут, черт возьми. Понял? Ну и что ты мне теперь? Спасибо, папаша. Так. Фу, ребята, это было очень рисково и жестко. О, а вот это туннель. Подожди. Тут что-то заперто на ключ. Знаешь, ты можешь просто сейчас ногой это вот так хуяться все разъебашить. Ладно. Чё? Блин, ну жалко, конечно, Эмили. Ладно. Ребята, мы с вами прошли за 19 минут. Это охренеть вообще. Просто капец какой-то. Ой, блин. Вы сбежали от маньяка. Время прохождения 19 минут 12 секунд. О боже, ребята, я так задолбался решить эти тупые головоломки. Ой, ну, ребята, мы с вами прошли. Значит, что хочу сказать. Всем большое спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ссылочку на кое-что, ну, на мою ВК-группу, как я уже, блин, в прошлом ролике говорил, оставлю в описании, хотя не оставил, потому что, блять, очень затупил и забыл ее поставить. Но в этом ролике я оставляю ссылочку на мою ВК-группу в описании. У меня еще есть ТГ-группа, но посты вообще в ВК и ТГ у меня выходят редко, потому что я этим, в принципе, не занимаюсь практически. Ну что ж, всем большущее спасибо за просмотр. Всем хорошего дня и всем пока.